Друзья, всем привет. привет. Давай, давай. Так, текущий ремонт. Ой, шплин, а -а -а. Потик у нас цилиндрик на кейсе. А шо, ну, школесо, шо, мало, надо крутится ж колесо шума. Можно подергать колесо. А что, наверное, не так просто я буду выбить оттуда. Ну, оно пошло, но ну, я не хочу быть, а заклепаю, надо что-то подставлять. Наставочку, гайку. Что-то тут нема, ничего такого. Так, тут, наверное, есть вот болт, так. зашпрятать хотя нет ничего не даст не могу ударить нормально значит, чуть-чуть ВДшки, да, и сразу все идет. Угу. Так, что у нас видно? получается, потик по внутреннему штоку. О, шплинтик, да? Отлично. Снимай. Давай его вот сюда. Снимай. <laughs> я с... Видео. А, ты так снимаешь? я снимаю. А, да? <laughs> это самое главное большое. Оказывается, стоит просто шплинтик. В общем, решили мы поменять ремкомплект, не снимаючи цилиндра. Для того, чтобы не срывать вот тут эти гаечки. Все, как бы, пока еще редненько, не хочется краску царапать. Так, а что? Ну, это, наверное, крутится, я думаю. Что дальше пока не Это надо теперь ключ попковый. И это шат у нас появился, оно видно. Короче, тоже люфтик появился. Хорошо, а я думаю, тут просто резьба, наверное. Резьба, просто, да. там он, есть, по-моему, что Я тоже думал, что да. А что он тогда держит уж блин? Пока не знаю. Ну, крутится. А что он до упора был, интересно, закрученный? Ну, в принципе, а, а, то, наверное, шплинт как раз покуда закручивать. Крутится, вообще на резинке просто крутится. На резинки крутится. Что, неужели просто вытягивается? Цыкао. Ну крутые, может там мелкая резьба. Да не, ну должен крутиться. Капец какие там. Короче, крутым крутым, а оно на месте. Как таке может быть? Угу. Новые технологии. Кручу-кручу, просыпаюсь, опять кручу. А если завести и попробовать? Давай, его не выплюнет? <laughs> <laughs> давай попробуем. Давай. Странно, в общем. Крутим-крутится на месте, сюда не идет. Но варианте уже больше нема. Пока не понятно. В общем, что мы делаем, постоянно какая-то загадка. Все надо изучать. Не может быть тут под штуцером какая-то секретка там чехи. Да нет, да Да А ну, друзья, комментируем, кто разбирал. Я не думал, что тут потребуется комментарий. А оказывается, да. Только комментарий надо уже сейчас. Ну понятно. Да. Уже Видео уже как выложится, уже скорее всего, что поменяем. Ну, по идее, ну что, должно выкручиваться все. Ни хрена. Так. Що ми розгадуємо ту загадку? Ще не треба, да? Так, позвонили Максу Біблому з кілагра. Що-то я тут вже бачу. Получається, що треба оце ми розшплинтовуємо, знімаємо цей шплін, де він. Оцей шплін знімаємо і забиваємо його всередину. І по ідеї зараз ми повинні побачити новий шплін, ще один. А що позвонили Максу? Потому що система на Джондірі Тоже вот така сама, в принципе. Шо, учимся, да? Так, шо, шось появилось? Пока не знаю. Та уже кольцо, по-моему, видно. Вот уж воно, да? что это? со зрением не пойму. Шоу-то такое. Пластмассовое кольцо. Чтобы не был прикол, что туда сейчас надо будет какую-то приспособу, понял, делать, как, как кольца поршневые, как ты к поршня загоняешь, чтобы кольцо разжалось и цилиндр вышел. Воно сейчас кольцо, возможно, расщелкнулось. Ну, то ж Макс так и каже, что-то... Чтобы сейчас придется вылезать какую-то жестянку по кругу вставлять и вытягивать ее сюда. Да, он говорил, что это какая-то приспособа, чтобы что-то надо вставить чтобы... ну, система понял кольцо кольцо выскочило и держит цилиндр оно я думаю не вытягивается скорее, скорее всего. и дальше походу уже тоже все уже не идёт дальше да не ношу а До, доступ уже есть все, все, в общем друзья загадка раскрыта там оказывается просто стоит штопор на колечко ну, только... Только его ты пора на это подвернуть Только да. попробую оттуда вытянуть. Там стоит штупорное колечко. Так. Ага. Так, хорошо. Сейчас. Идет. Вытягивай. Ну, короче нас. Да. Приспособа ножичек и отвертка. Макс, тебе спасибо. Спасибо, Максу. Так. Помог. Ну а что? Учимся, что тут делаешь? А ты теперь сейчас, yeah. смотри, сейчас масло, наверное, польется, Димон. А по любому оно на... все Да вытащи, ну вытащится. Вытащи? Что вытащится? Надо что-то это... Банку какую ага. Не потянешь? Да hmm. вытягивай же, мать вот так и течет. Все не вытащится. Ну, опять же, или штуцер полностью надо откручивать. Держа. Идет, да? Ну, в общем, штуцера надо откручивать, потому что оно держит, не пропуская. Держа, да. да, откручу его. Мы же потом все равно ее не забьем туда. А где? Нет, я только что хотел снять. скажу, здесь должно откуда-то чмакнуть. Что, то прям в глаз? Да. Та накрыл его тряпкой хотя бы. Сейчас и мне чмакну. О! мать оттуда так, дали им, что. Ну, выйдет, Короче, у нас тут это. <laughs> Короче, концерт Да все, все, хороший А, он все равно сейчас вытащит да? Концерт нарешьте Ну что, вытягивай Так Короче, судьбу мы решили обдурить Обмануть Ремкомплект мы новый не купили Решили сюда просто подобрать кольца. А ну подборем сейчас, Дрис. Да подберем, а ну. А где ж мы их будем брать таки? <laughs> Пошли, у меня есть. Ты бы есть? Идем. Пошли. Все, я нашел колечко, да? Так, тут, все, друзья, шутка. Колечко, конечно, мы до заказали. Доставай. Так, опять у нас, как всегда, реклама. Реклама. Так, заказали ми у офіціалів ремкомплект. Оце 2000 гривень. Ще ж внутрішні, це ж це основне, що у нас потекло з цієї сторони. Так, ну що. Я думаю, вот эти, ты видишь, они вообще не выработаны, uh -huh. может их не стоит трогать, и эти, какие, я не знаю, родные, он у нас же что не перепускал, они даже лучше, чем эти, наверное, ну, в ты видишь, просто гладенькие, наверное, эти надо менять, ну да, у нас, у нас была проблема именно вот тут, так что тихо, пока не слежать, поменяем, наверное, вот это кольцо и внутреннее кольцо, ну, то есть там их два. Вот эти вот два поменяем. Это как раз уберем люфт пластмассовый. И поршенек поменяем. Что их два, не пойму. Ладно, меняем. Макс, привет. Короче, вытягли, получается, внутреннее кольцо. Вот снова кольцо. Как ее туда затолкать, мы вообще не можем ладу дать. Як його туди вогнати взагалі? Воно не так, не так. взагалі який-то так капець. Що посовітуєш? Так, друзі, зібрали ми циліндрик. Все добре. Нічого не люфтить, нічого не пропускає. Замінили ми значит, всі кольця з цієї сторони. На поршні ми не трогали там поршні, чи кольця в ідеальному стані, він у нас не перепускає. Так що думаю, буде все добре. Всім миру і добра.